Всем привет! Сегодня мы готовим шашлык в духовке из куриного филе. Нам понадобятся кусочки куриной грудки, побольше специй, которые вы любите, но не забывайте про соль и черный перец, оливковое масло для маринада, немного уксуса и лук. Лук порежьте любым способом – полукольцами, кольцами, четвертинками или совсем мелко. Немного добавьте лимонного сока, буквально меньше 1 столовой ложки. Все тщательно перемешиваем, так чтобы специи были на каждом кусочке. Накрываем пищевой пленкой и можете хоть на полдня оставить мариноваться. Когда курочка замариновалась, нанизываем ее на шампур. Можете также использовать овощи. Сегодня я взяла томаты и лимоны. Если в маринаде вы лук не использовали, можете взять маленький лучок и также нанизывать его на шампур вместе с шашлыком. На самом деле для шашлыка есть много видов маринада. Я буду показывать в других видео разные маринады для разных способов приготовления курочки, мяса, рыбы. Поэтому подписывайтесь на меня, многое для вас будет новым. Неважно, из какого мяса вы делаете шашлык, главное, чтобы оно хорошо промариновалось. Многие рекомендуют курочку мариновать только 1 час, но я очень часто оставляю мариноваться курицу на ночь. Так получается еще вкуснее. Чем дольше, тем лучше. В духовке оставляем наш шашлык буквально на полчаса. Так как у меня кусочки маленькие, больше не потребуется. 180 градусов и 30 минут. Если у вашего шашлыка куски крупные, тогда оставьте по вашему усмотрению на 40-50 минут. Пока в духовке готовится шашлык, на плите уже греется уголь. Обычный уголь из супермаркета, который покупают для шашлыка. Он должен полностью побелеть. Подготовили фольгу, положили туда сливочного масла, чтобы у нас ничего не загорелось. Шашлык готов. Жаль, что вы не чувствуете аромат. И бросаем в масло уголь, накрываем фольгой. Можете еще накрыть полотенцем. Я всегда так делаю. Так мясо лучше пропитывается дымом. Вы ничем не отличите на вкус от шашлыка, который приготовлен на мангале.